5 ошибок в ванной комнате. Первое. Соблюдайте габариты возле унитаза. Минимальное расстояние 70 см. Второе. Не забудьте про ревизионный лючок, чтобы всегда был доступ к трубам и щиткам. Третье. Повесьте полочку для средств над раковиной, чтобы избежать беспорядка. Четвертое. Повесьте терморегулятор на уровне глаз, чтобы удобнее было регулировать температуру. Пятое. Не забудьте про нишу для средств возле душа. Не забудьте подписаться и ставьте лайки.